Всем привет, друзья! Всем доброе утро! Иду на работу. Это детский обучающий центр какой-то. Это что за здание такое? Что за здание? Вы? Вкусно? Ты. А, нет, мне зачем? Куда попало, не хожу. Бизнес-ланч за 5 манат сейчас. Что-то не внушает доверия. Что сейчас есть за 5 манат? Сейчас даже курица стоит 8-10 манат. Машины со всех этих дыр вылезают. Невозможно спокойно идти. Магазинчик. Погода сегодня, кстати, хорошая. Плюс 6 до минус 1 обещают. Главное, здесь мойка, да, машина мойка, и фрукты продают. Класс. Очень гигиенично. Это как район называется? Инглаб, да, вниз? Нариманов район. Это хорошо обустроили. Посмотри, везде дворики сделали. Раньше Тигров здесь... свистнули, нет. Тигров свистнули? А реально нету, На да. дереве сидел. Да, там был такой тигренок. Ну, не настоящий, игрушечный. Как люди смотрят, хорошо ухаживают. Там вон даже деревья посадили сами. Вот здесь вот новостройка, кстати. Классная, огромная такая. Веники какие-то. Почему вени? Ай, какая классная машина, ребята, смотрите. Класс. Ну, дом красивый. Просто опять до дороги. И парка у них нету своего, даже садика, куда погулять можно выйти. Прямо около дороги стоит. И не обжитый, да, он еще, я смотрю, здесь только Аза. Ничего такого. Больше нету. Магазина далеко. Магазин надо идти туда дальше. Ну, в принципе, на машине близко, но... А? Ну, у них, наверное, есть гараж, да, подземный намек. Но они еще делают облицовку. Видишь, у них еще стоят эти леса немножко. Golden Rose Boutique называется дом. Ну, красивый, да. Что нравится, знаешь, что мне? Что там панорамные окна до пола. Господи, у нас площадка-то больше. Вот эта маленькая площадка у них всего лишь. У них красиво, смотри, панорамные окна до пола прям. В квартирах. Вот это красиво. Жить рядом с ипподромом. Просто мечта. Ипподром, да, здесь рядом, кстати, ипподром.
Вот, кстати, ипподром. Там занимаются на лошадках. Тренируются. Курицы ходят у него еще. Курицы ходят? Куда ты знаешь, что там курица ходит? Нету там куриц, я была там. Да, я был. Сегодня погода классная, повезло нам. Птички поют. Но все равно ветра хоть и нет такого, прохладно. Теперь погода установится. Но я думаю, уже не будет это холодно все равно. Сегодня 6 градусов. Вечером 1 градус. Тепло. На солнышке тепло, а вот в тенечек заходишь, руки прям мерзнут. Здесь впереди должен быть какой-то институт или техникум, что-то такое. А, университет? Ясно, сейчас посмотрим. Какой университет? Ребята, вот Азербайджан, кооперация университета. Университет кооперации. Вот так, да, переводится на русский? Классно. Ухоженно у них здесь. Все классненько, так чистенько. А там впереди техникум, да? Или тоже университет какой-то? Вот это рядом. То же самое. Это продолжение? Я почему-то думала, что это разные корпуса. Ну, большой тогда, он не маленький. А вот так коктейль. Это что такое? Машина с коктейлем. Это тоже ихняя разная. Это же не ихняя. Там что-то другое. Это не. Вот, ребят, смотрите, какая интересная машинка. Коктейльчики. Вот это я же говорю, что это что-то другое. Это какой-то другой техникум. Это такси. Это техникум. Ну да, это все. Что там написано? Чего? Не вижу. Баки бизнес, Баки кооперация. Короче, колледж. Колледж. А, это ихний колледж. Это ихний колледж. Ой, извини, я на тебя наступила. А вот здесь Баку арена. А Баку арена, да, здесь футбол, да, по-моему? Вы здесь занимаетесь футболом. Футзал. Нет, это не спортзал же. Футзал. Ага. Футбольный, да, зал. Здесь много новостроек. Они сплошные новостройки ставятся. Вот еще одна новостройка. Ну, здесь написано там элемент зелень. Они продают, кстати. Джидор называется. Да? В честь этого ипподромчика. Голливуд. А, это я знаю. Этот, у них этот там караоке, бар, по-моему, проходила. Видела. А здесь сдают машины в аренду. Кстати. Вот. Синема, караоке, гейм-клуб, люксери румс. Голливуд. Скорее всего, это ночное заведение. Сейчас они, наверное, не работают. Тут еще новостройка. И там впереди мост. На другой стороне. А здесь ресторанчик. Розалинда. Как наш знакомый говорил. Мона Лиза. Нет, это что? Розалинда, да. У нас, посмотрите, здесь прям сколько видов. Так, ребят, сделаю вам небольшой обзорчик нашей кухоньки. Посмотрите, сколько у нас здесь видов кофе. Посмотрите. Запасы годовые. У нас здесь любители кофе есть. Вот, еще одна машинка, которую мы себе домой заказывали, кстати. Очень маленькая, ребят, смотрите, какая малютка. Есть еще вот такой профессиональный у нас аппарат Делонги. Ну, ничего особенного, ребят. Вот такая маленькая кухонька.
Водичка у нас здесь питьевая. Холодильник. В холодильнике тоже есть что перекусить. Вот всякие снеки, сырочки у нас. Так, микроволновочка. Чайник. Посмотрите, сколько у нас здесь всего вкусненького. Что тоже можно перекусывать. Да, хорошо живем. И вот такой вот у нас вот такое вот местечко. Небольшое, но очень-очень-очень уютное. Надеюсь, первый день пройдет хорошо и напряжно. Ребята, всем огромнейший привет. Увидимся еще впереди, где-то там в влоге. Но я пойду вклиниться в рабочий процесс. До встречи. Буду пробовать вот такие вот хлебцы. Не печеный продукт. Тоже из Литвы, по-моему. Сейчас посмотрим. Да, из Литвы, точно. Неплохо. Вкусненько. Сейчас заварю себе чаек. Вот такой вот. Тоже покупали в Прибалтике. В гастрономе Прибалтика. Латвийский чай. Сейчас скоро посмотрю. Цейлонский чай. Сегодня первый вторник. Сегодня у нас Су-Чаршембе. Это первый вторник. Как вы знаете, у нас есть праздник, который называется Навруз-Байрам. И вот перед этим праздником у нас есть 4 священных вторника. Один из них это первый вторник. Они все разные. И вот первый вторник называется Су-Чаршембе. То есть это переводится как Су, это с азербайджанского переводится как вода. Водный вторник, священный вторник. По-разному как бы это трактуется, но вот это вот уже как бы у нас начинается вот эта череда наших традиций, которая после вот этих 4 священных вторников придет к тому, что мы будем праздновать Навруз-Байрам, самый любимый, один, даже скажем так, один из любимейших вот праздников нашего народа. Так как вы знаете, у нас 4 стихии. Это вода, воздух, земля и огонь. И вот по поверьям Бог первым из стихий создал воду. И поэтому священный вторник начинается с Су-Чаршембе. Второй вторник это у нас огонь. Третий вторник это воздух. И 4-й вторник это уже земля. Вот, поэтому у нас принято, как бы каждый вторник у нас жгут костры, где-то, когда вот тоже начинает смеркаться, это так интересно, так наблюдать, как детки, как взрослые помогают им, детки ходят, собирают эти палочки, такие большие, маленькие, все собирают вот эти палочки, собирают в течение всего дня,
И к вечеру все собираются вокруг вот этого вот собранного из палок конуса, поджигают его, и мы взрослые, нет, конечно же, но детки начинают прыгать через костер. Это так весело, забавно, так, знаете, так сплочает. Это вот действительно, знаете, вот огонь действительно, он завораживает, это правда, на него смотришь, и невозможно оторвать глаз. Праздник весны, вот, все расцветает, все оживает. Мы готовим очень разные вкусности, пловы, долму, пахлаву, шекенбура, разные сладости. Очень вкусный праздник. Если честно, я после него потом долго себя прихожу. Набираешь килограммы, и, знаете, это все настолько вкусно, что невозможно остановиться, понимаете? Вот это все лежит, и ты, вы, наверное, меня понимаете. Что хочу сказать. Сегодня 27 февраля. Так, сегодня у нас Чаршембе, так что я поздравляю всех с этим священным вторником, Чаршембе. Вот. Желаю всего-всего наилучшего, крепкого здоровья, самое главное. Остальное все приложится. Главное здоровье, ребята. А я вот здесь сижу с пряничками, попиваю чаек. Вот, у меня такой перекус. Я стараюсь так не переедать, то есть я стараюсь не прям позавтракать. Вот есть люди, которых я знаю, знаете, как они завтракают, яичница, бутерброды, там, чай, кофе. Я так не могу. Я, например, позавтракала сегодня 2 кусочка хлебушка, тостера, выпила сладкий чай, и все. И вот потом у меня перекус, я сейчас пришла, опять выпила чаек, там мы видели, я хлебцы так перекусила. И вот сейчас вот 2 пряничка, чай, и где-то до 3 часов я вот вытяну, вот так вот, потом уже пообедаю. Так что вот такие дела, ребятки. Еще раз всех поздравляю. Желаю всего самого наилучшего. Всех, кто завтракает, обедает, ужинает или просто пьет чаек, кофеек. Всем приятного аппетита, друзья. Но мы еще с вами увидимся, я надеюсь, когда у меня будет перерыв. Пока, до встречи. Возвращаемся с работы. Ой, кошка, ты что делаешь? Нам куда? Направо или прямо? Направо? Ой, ребята, очень холодно. Я не знаю, сколько, ну, наверное, градус будет, да? Около градуса. Очень холодно. Аж пар изо рта идет. Идем через дворы. Короче. Мы идем в сторону 8-го микрорайона. Через дворики. Вот смотрите, какие здесь дворики все понастроили на 1-м этаже. Смотрите. Выходы какие сделали, садики. Because I've been burned before. I got baggage that you don't know of. Learn the hard way not to trust anyone. I'm not letting anyone get too close. I'm a wild one, I'm alright, love.
сейчас где? Почти в 8-м номер. Это 8-й микрорайон считается? Да? В основном весь 8-й микрорайон, кстати, все в 9-этажках. Ты заметил? У них и 5-этажек нет, у них все 9-этажки. Весь 8-й микрорайон, причем 9-й тоже. Только 6-й микрорайон, по-моему, 5-этажки. Что? 7-й тоже 5-этажки? А, ну да, вот Мимар. Но там на Мимаре новостроек много. А здесь новостройки только около дороги есть. Нам куда, налево? А, здесь тоже, кстати, смотри, бинокамера и чеки. О, кошек кормит. Добрый человек. Сейчас кошки не бывают голодные у нас. Всех кормят. Это хорошо. Зачем я буду снимать, как он какает? Он хочет успеть, но не может, да? Он этот хочет покушать, но он не может. Я тебя не снимаю, когда я тебя снимала. Нет, ты в капюшоне идешь, тебе не видно. Ой, кресло. Слушай, а вот здесь кресла стоят. А, нам сюда. У меня такое ощущение, что я на Разино где-то. Ну, мы уже дошли. Так быстро. Везде 9-этажки. Здесь на первом этажах решетки, потому что реально очень низко. У нас здесь всегда делают решетки. Потому что можно легко залезть. Ой, семена продают. Сегодня Су-Чаршембе, вторник, сегодня должны сжечь костры. Сегодня Су-Чаршембе. Должны сжечь мне костры. написали, счетчик воды послали. Ой, мне этот с Юнибанка пришло сообщение. Ой, цветочки. Намик, ты не хочешь купить мне цветочки? Я уже вступился. Идем. Маленько море. 60. А здесь уже новостройки пошли, кстати. О, тоже Размарки, Базар Стор. Кто зарабатывал деньги? Что? Только ты так можешь. Овощи продают. Мы подходим к 8-му микрорайону. К Юску. Сейчас будем проходить мимо Юска. Кстати, ребята, кто не смотрел, у меня есть обзор магазина Юск. Где-то 2 месяца назад я делала обзор. Обязательно посмотрите, очень интересно. Рыба, кстати, смотрите, рыбку свежую задают. Я продаваюсь брать в таких местах. Продают. Цветочки. Цветочки. Интересно, сегодня будут жечь костер? А? Я говорю, сегодня будут жечь костер? Вот, Юск. Был у меня обзор в этом магазине. Ребят, заходите, смотрите, реально интересно. Ты думаешь? Сегодня Су-Чаршембе. Если будут жечь костры, ребят, мы с Архашей выйдем. Помните, как снег был, бежали? Выйдем. Также здесь, если будут жечь костры, мы побежим вниз. Так. Ну, вышли. 8-й микрорайон.
взрослым. Сегодня же Чаршембе, вторник. Вот, мы идем, нам сказали, что здесь костер жгут. Его жгут все время, да, каждый год. Именно в этом доме, сзади дома, у них жгут всегда там костер большой. Вот сейчас пойдем посмотрим, что там. Погода супер. Тихо-тихо. Там ждут. Жгут костер. Вон, разжигают костер. Вон Урхан. Урхан, ну как, костер разжигаешь? С дедушкой на пару? Супер. Дом удобный, да? Сейчас разгорится, и они, может быть, сверху уберут и собираться пожалуйста. Они это тоже прогорят. Прям как домик поставить. Они обычно здесь вот всегда делают. Ух ты, как ярко. Ну что, дорогие мои друзья, я на этом уже буду заканчивать свое видео. Надеюсь, оно вам понравилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, комментируйте. Я читаю все. Всех обнимаю. До скорых встреч. Пока-пока.